Я закрываю глаза и пытаюсь дышать. Вдох на 4 счета, выдох на 4 счета. Психолог в Инстаграме советовала это упражнение, но психолог не сидела в очереди в миграционный центр в пригороде Берлина, или Парижа, или Варшавы. Город не важен. Важно то, что за стенами этого аквариума я никто. Дома, там, в той жизни, которая теперь кажется просмотренным фильмом, я была Светой, Светланой Александровной. Я руководила отделом маркетинга. Я могла одной шуткой разрядить напряжение на совещании совета директоров. Я виртуозно играла словами, строила сложные предложения, плела интриги из метафор. Мой язык был моим оружием, моей защитой, моим инструментом. Я была остроумной, я была душой компании. Здесь я немая. Нет, технически я могу говорить. Я учила язык 2 года на курсах и еще год с репетитором. Я знаю грамматику лучше, чем половина местных жителей. Но когда я открываю рот, из него вылетают не мои мысли, а какие-то обрубки, примитивные конструкции. Я хотеть продлить виза. Где быть туалет? Я звучу как 3-летний ребенок с задержкой развития. Весь мой интеллект, весь мой опыт, все мои 30 лет жизни, 2 прочитанные библиотеки и диплом с отличием — все это осталось по ту сторону границы. Здесь я — женщина с акцентом. Женщина, которая слишком долго подбирает слово «справка», вызывая раздражение в очереди в супермаркете. Я открываю глаза и смотрю на свою папку. Синяя, пластиковая, на молнии. В ней моя жизнь. Контракт на аренду квартиры, который я выгрызала зубами, потому что никто не хочет сдавать жилье иностранке без кредитной истории. Страховка. Выписка с банковского счета, цифры на которой должны убедить государство, что я не буду спать под мостом. Эти бумаги сейчас важнее, чем моя печень или сердце. Если я потеряю эту папку, я исчезну. Я стану призраком. Мимо проходит охранник. Он смотрит сквозь меня, как будто я — часть интерьера, как этот горчичный стул. Я инстинктивно выпрямляю спину и делаю вид, что очень увлечена изучением плаката о правилах пожарной безопасности. Это рефлекс. Быть незаметной, быть удобной, не отсвечивать. «Иммигрантка должна быть тихой», — шепчет мне мой внутренний цензор. Мой телефон вибрирует. Это мама. Сообщение в мессенджере. «Светик, привет! Как дела? Ты там гуляешь? Погоду обещают хорошую». Я смотрю на экран и чувствую, как к горлу подкатывает ком. Гуляю? Мам, я сижу в чистилище. Я хочу написать ей правду. Написать, что я устала чувствовать себя человеком второго сорта. Что сегодня утром я плакала, потому что не смогла объяснить сантехнику, что именно течет под раковиной, и он посмотрел на меня, как на идиотку. Что хлеб здесь на вкус как картон, а люди улыбаются так вежливо, что от этого становится холодно. Но я печатаю. «Привет, мам. Все отлично. Делаю документы, потом пойду в парк. Тут очень красиво. Отправляю». Ложь улетает через 1000 километров, чтобы мама могла спать спокойно. Телефон — это моя пуповина. Единственная ниточка, связывающая меня с миром, где я была сильной. В чатах с друзьями я все еще та самая Света. Я шучу, кидаю мемы, комментирую новости. Там я живая. А здесь я поднимаю голову и слышу чужую речь. Это не речь, это шум. Поток звуков, скрежет гравия, шипение масла на сковородке. Я постоянно нахожусь в состоянии боевой готовности, пытаясь выловить из этого потока знакомые маркеры. Ага, термин. Это встреча. Унтерлаген. Документы. Остальное — белый шум. Когда они говорят между собой, они говорят слишком быстро. Они смеются над чем-то, чего я не понимаю. Я стою рядом, улыбаюсь пластиковой улыбкой и чувствую себя в вакууме. Стеклянный колпак накрыл меня. Я вижу их, они видят меня,
но звуки не проходят. На табло загорается 342. Сердце пропускает удар, а потом начинает колотиться где-то в горле. Я встаю. Ноги ватные. Я беру свою синюю папку, прижимая ее к груди как щит. Иду по длинному коридору. Кабинет номер 12. Стучу. Вхожу. За стеклянной перегородкой сидит женщина. Ей на вид лет 50. У нее короткая стрижка, очки в тонкой оправе и лицо человека, который видел столько просителей, что они для нее слились в одно серое пятно. «Гутен таг», — говорю я. Голос дрожит и звучит неестественно высоко. Она что-то отвечает. Быстро, очень быстро. Я улавливаю только интонацию, усталую и требовательную. Она просит документы или спрашивает, как дела? Нет, здесь не спрашивают, как дела. Наверное, документы. Я судорожно расстегиваю молнию на папке. Руки трясутся. Бумаги цепляются друг за друга. Я выкладываю перед ней стопку. Паспорт, анкета, контракт, страховка. Я раскладывала их в строгом порядке вчера вечером, трижды проверяла. Чиновница берет паспорт, листает, хмурится. Что-то печатает на клавиатуре. Стук клавиш звучит как приговор. Тик-так, тик-так. Вдруг она поднимает на меня глаза и задает вопрос. Это длинное предложение с кучей придаточных. Я понимаю начало и конец, но середина проваливается в черную дыру моего незнания. Там было слово, которое я не знаю. Какое-то условие или ограничение? Я молчу. Секунда, 2, 3. Тишина становится густой. Я чувствую, как краснеют мои уши, потом шея, потом лицо. Я взрослая женщина, специалист с 7-летним стажем. Стою и краснею, как школьница, не выучившая урок. «Простите», — выдавливаю я на чужом языке. «Не могли бы вы повторить медленнее?» Она вздыхает. Этот вздох как удар хлыстом. В нем все. И презрение к моему акценту, и усталость от таких, как я, которые понаехали и не могут выучить элементарные вещи. Она повторяет, громче и разделяя слова, как для глухой. «У вас не хватает копии регистрации». Регистрация. Конечно, я знаю это слово. Я киваю так интенсивно, что у меня начинает кружиться голова. Да, да, вот она. Я выхватываю нужный листок. Он прилип к другому. Она берет листок. Снова стук клавиш. Потом она берет штамп. Этот звук, удар печати о бумагу, самый громкий звук в мире. Бам! Она возвращает мне паспорт и выдает какую-то бумажку. Не пластиковую карточку, о которой я мечтала, а временную справку. «Карточка придет по почте через 6 или 8 недель», — говорит она сухо. «Следующий». Я сгребаю свои сокровища обратно в папку. «Спасибо. Большое спасибо. До свидания». Я пячусь к двери, кланяясь, словно крепостная перед барыней. Я ненавижу себя в этот момент. За этот страх, за это заискивание, за эту благодарность просто за то, что меня не выгнали. Я выхожу из кабинета, потом из здания. Улица встречает меня серым небом и сырым ветром. Я делаю глубокий вдох. Воздух здесь пахнет иначе, выхлопными газами и чужой выпечкой. Я получила продление. Еще на год. Я должна радоваться. Я должна пойти и купить себе кофе с пирожным, отпраздновать. Но внутри пустота. Я чувствую себя выжатой тряпкой. Меня только что взвесили, измерили и признали годной для временного использования. Я иду к метро. Вокруг спешат люди, они громко говорят по телефону, смеются, ругаются. Они дома. А я иду по краю тротуара, стараясь никого не задеть плечом. В кармане вибрирует телефон. В рабочем чате из прошлой жизни обсуждают новый проект. Там я могла бы быть главной. А здесь
Я иду в пустую съемную квартиру, где нельзя сверлить стены и заводить кота, и где даже розетки смотрят на меня, как на чужака, с двумя дырками, расположенными чуть иначе, чем я привыкла с детства. Я иммигрантка. Это не статус, это диагноз. И сегодня он снова подтвердился. Метро выплевывает меня на станции, которая находится в 10 минутах ходьбы от моего «дома». Я намеренно беру это слово в кавычки. Дом — это там, где мои книги стоят на полках в том порядке, который я люблю. Там, где есть моя кружка с отбитой ручкой. Здесь же я просто квартирант. Временная единица, занимающая 30 квадратных метров чужой собственности. Я иду по улице. Уже стемнело. Витрины дарят теплым желтым светом. Внутри сидят люди, пьют вино, смеются. Я смотрю на них через стекло, как зритель в зоопарке. Только непонятно, кто из нас в клетке. Мне кажется, что между мной и этим городом натянута невидимая пленка. Я могу смотреть, но не могу трогать. Я не вписана в этот контекст. Я — инородное тело, заноза, которую организм города пытается, если не отторгнуть, то хотя бы капсулировать, изолировать от здоровых тканей. Мне нужно зайти в магазин. В холодильнике мышь повесилась, а точнее скис пакет молока, которое здесь почему-то не киснет неделями, а потом сразу превращается в горькую химическую жижу. Супермаркет — это мой личный полигон испытаний, моя ежедневная Голгофа. Дома поход за продуктами был рутиной, способом проветрить голову. Я знала, какой творог самый вкусный, и могла с закрытыми глазами найти любимый сорт кофе. Здесь каждый поход в магазин — это квест на выживание. Я беру корзинку. Колесики скрипят, привлекая внимание. Я вздрагиваю. Не шуметь, быть тенью. Я иду вдоль рядов. Этикетки пестрят незнакомыми словами. Я уже знаю, что сметана здесь другой жирности и называется иначе, а хлеб часто бывает сладким, даже если выглядит как ржаной. Я беру упаковку макарон. Макароны — это безопасно. Макароны на всех языках молчат одинаково. Но мне нужно мясо и сыр. А они лежат за прилавком, где стоит живой человек. Я останавливаюсь в отдалении, делая вид, что изучаю состав банки с оливками. На самом деле я готовлюсь. Я репетирую. Пожалуйста, 200 граммов вареной ветчины и нарежьте тонко. Я прокручиваю эту фразу в голове. 1, 2, 5. Проверяю грамматику. Вроде все верно. Артикли на месте, падеж правильный. Я набираю в грудь воздуха, как перед прыжком в ледяную воду, и подхожу к прилавку. За прилавком стоит женщина с монументальной прической и красным лицом мясника. Она что-то энергично обсуждает с покупательницей перед мной. Они смеются. Громко, раскатисто, уверенно. Они здесь хозяйки. Их язык льется свободно, как вода из крана. А я стою со своей заготовленной фразой, как с чашкой, в которую боюсь расплескать драгоценные капли смысла. Покупательница уходит. Женщина-мясник поворачивается ко мне. Улыбка на ее лице гаснет, сменяясь дежурной маской ожидания. «Битте шön», — бросает она. 200 граммов, вареной ветчины, пожалуйста», — говорю я. Вроде бы правильно. Я даже пытаюсь улыбнуться, чтобы показать, что я нормальная, я безопасная. Она кивает и тянется к витрине. Ура! Победа! Я выдыхаю. Но тут ее рука зависает над двумя разными кусками, и она задает вопрос. Быстрый, резкий. В нем есть слово «жир» или «корочка»? Или она спрашивает, нарезать я мне это или завернуть куском? Мой мозг — этот сложный механизм, способный анализировать юридические риски и писать стратегии продвижения, в одну секунду превращается в тыкву. Я смотрю на нее пустыми глазами. Звуки ее вопроса рассыпались, не успев сложиться в смысл. «Простите?» — жалко пищу я. Она закатывает глаза. Не сильно, едва заметно. Но я вижу.
Это микровыражение. О, Господи, еще одна тупая. Она тычет пальцем в один кусок, потом в другой. «С краем или без?» — говорит она громче. Теперь я понимаю. Но в этот момент паника уже захлестнула меня. Я забыла, как будет без. Слово вылетело, испарилось. «Да», — говорю я. «Что «да»?» Она уже не скрывает раздражения. Очередь за мной начинает вздыхать. Я чувствую взгляды на своей спине. Они жгут. Я задерживаю людей. Я — пробка на дороге их нормальной жизни. Этот. Я просто тычу пальцем в ближайший кусок. Нарезать? Да. Она швыряет ветчину на слайсер. Вжик, вжик, вжик. Звук ножа по мясу кажется мне оглушительным. Она кладет нарезку на бумагу, заворачивает, лепит наклейку и шлепает сверток на прилавок. Еще что-то? Нет, спасибо. Я хватаю сверток, кидаю его в корзину и практически убегаю. У меня горят щеки. Мне 30 лет. У меня 2 высших образования. Я умею водить машину, разбираюсь в налогах и могу отличить Мане от Мане. Но для этой женщины я умственно отсталая, которая не может выбрать колбасу. На кассе я молчу. Просто выкладываю продукты на ленту. Кассир что-то спрашивает про бонусную карту. Я мотаю головой. Нет у меня карты. У меня вообще здесь ничего нет, кроме страха показаться идиоткой. Я выхожу из магазина с тяжелым пакетом. Ручка режет ладонь, но эта физическая боль даже приятна. Она отвлекает от боли душевной. Я иду домой. Темнота скрывает мое лицо. В кармане звенит телефон. Голосовое от Ленки, подруги детства. Я на ходу прикладываю телефон к уху. «Светка, привет! Слушай, мы тут в баре сидим с девчонками, ржем, вспоминаем, как ты на корпоративе танцевала. Тебя так не хватает. Ты там как? Наверное, уже европейка совсем? Круассаны ешь, вино пьешь. Завидую тебе белой завистью, подруга». Я останавливаюсь посреди улицы. Фонарь мигает над головой. «Завидуешь?» Я хочу заорать в трубку. «Чему ты завидуешь? Тому, что я боюсь купить колбасу? Тому, что я не понимаю шуток по радио? Тому, что я каждый вечер прихожу в пустую квартиру и разговариваю с фикусом, потому что больше не с кем?» Но я не ору. Я иммигрантка. Иммигранты не жалуются. Мы ведь сами выбрали этот путь. Мы должны быть благодарны за чистые улицы и стабильную экономику. Я записываю ответ, стараясь, чтобы голос звучал бодро. «Привет! Да, все супер. Устала немного, работы много. Скучаю по вам ужасно. Выпейте там за меня». Ложь номер 2 за сегодня. Счетчик запущен. Я захожу в подъезд. Здесь пахнет иначе, чем дома. Не сыростью и кошками, а каким-то моющим средством с запахом лаванды и старой пылью. Ключ поворачивается в замке с чужим мягким щелчком. Моя квартира. Съемная двушка с белыми стенами. Стиль Икеа, безликий и стерильный. Здесь нет моих вещей, кроме одежды и ноутбука. Хозяйка запретила вешать картины, поэтому стены смотрят на меня бельмами. Я разуваюсь, включаю свет. Выключатель находится на уровне пояса, а не плеча. Я живу здесь уже полгода, но рука все равно каждый раз тянется вверх по старой памяти. Мышечная память — упрямая вещь. Она не хочет эмигрировать. Я разбираю пакет. Ветчина, которую я купила, оказалась с перцем. Я ненавижу перец. Но я буду ее есть, потому что выбросить значит признать поражение. Хлеб здесь другой. Слишком воздушный, ватный. Он не насыщает, а просто занимает место в желудке. Ужин в тишине. Только гул холодильника и шум машин за окном. Там, за окном, жизнь. Люди идут в кино, встречаются с любовниками, ругаются с детьми. Они живут. А я существую в режиме энергосбережения. Я сажусь на диван с ноутбуком. Надо бы посмотреть что-то на местном языке. Сериал, новости, хоть что-то, чтобы прокачать аудирование.
Я включаю ток-шоу. Люди в студии кричат, перебивают друг друга. Я выхватываю отдельные слова. Бюджет, скандал, кризис. Но смысл ускользает. Это как пытаться собрать пазл, когда у тебя нет половины деталей, а те, что есть, от другой картинки. Через 10 минут у меня начинает болеть голова. Физически. Мозг устал работать переводчиком в режиме нон-стоп. Я сдаюсь. Закрываю вкладку, открываю YouTube и нахожу старый советский фильм. «Москва слезам не верит». Я знаю его наизусть. Я знаю каждую интонацию, каждую шутку. Я смотрю, и напряжение в плечах отпускает. Родная речь окутывает меня, как теплый плед. Здесь я все понимаю. Здесь я своя. Героиня на экране говорит: в 40 лет жизнь только начинается. А в 30, в чужой стране, она заканчивается или встает на паузу? Я смотрю на свое отражение в темном окне. Усталое лицо, круги под глазами. Кто я? Я была юристом, который выигрывал сложные дела. Я была той, кому шли за советом. Я была смешной. Сейчас я функция. Носитель вида на жительство. Человек, который платит налоги и молчит. Моя личность стерлась, как старый файл на флешке. Осталась только оболочка. В ванной я долго смотрю на зубную щетку. Синяя. Чужая. Я купила ее, потому что не поняла, где лежат красные. Вода здесь жесткая, волосы от нее становятся как солома. Еще одна мелочь, которая кричит: «Ты здесь чужая, твое тело здесь чужое». Я ложусь в кровать. Постельное белье пахнет чужим кондиционером. Я закрываю глаза и пытаюсь представить свою старую комнату. Шторы с узором, книжный шкаф, запах маминых духов. Картинка расплывается. Прошлое отдаляется, а настоящее никак не наступит. Я застряла в межвременье. Завтра снова утро, снова борьба. Снова выходить в этот мир, где я — глухонемой ребенок в теле взрослой женщины. Мне нужно пойти в банк. От одной мысли об этом у меня холодеют руки. Банк. Там будут сложные термины. Там будут смотреть на мои документы и искать подвох. «Господи», — шепчу я в темноту, — «дай мне сил не забыть, кто я на самом деле». Но темнота молчит. Она здесь тоже на иностранном языке. Утро начинается не с кофе, а с панической атаки. Сегодня день Б. Банк. Я лежу в кровати и смотрю в потолок. Сердце колотится так, будто я только что пробежала марафон, хотя я даже не встала. Мне нужно открыть счет, чтобы получать зарплату на новой работе. Той самой, куда меня чудом взяли помощником младшего ассистента, несмотря на мой диплом магистра и опыт управления департаментом. Понижение статуса — это мягко сказано. Это падение с небоскреба на асфальт. Но без счета нет зарплаты, без зарплаты нет квартиры, без квартиры — чемодан, вокзал, поражение. Я собираюсь как на войну. Выбираю самый строгий пиджак, тот, в котором я выиграла тендер 3 года назад. Крашу губы чуть ярче обычного. Это мой боевой раскрас, моя броня. В зеркале я вижу уверенную в себе женщину, но я знаю, это обман. Стоит мне открыть рот, и эта женщина превратится в заикающуюся иммигрантку, путающую артикли. Улица встречает меня дождем. Это хорошо. Дождь смывает лишние звуки. Я иду, повторяя про себя заготовленные фразы. Я хотела бы открыть текущий счет. Какие документы необходимы? У меня есть налоговый номер. Я захожу в отделение банка. Здесь тихо, стерильно и пахнет деньгами, то есть кондиционированным воздухом и дорогим парфюмом. Стекло, хром, холодный свет. Я беру талончик в автомате. Номер 504. Сажусь в кресло. Вокруг меня люди в костюмах, уткнувшиеся в телефоны. Они чувствуют себя здесь хозяевами.
Я сжимаю сумку так, что белеют костяшки пальцев. За соседней стойкой происходит какое-то движение. Сначала я стараюсь не смотреть, погруженная в свой липкий страх. Но голоса становятся громче. «Я вам сказал, это невозможно!» Резкий мужской голос на местном языке. Тон такой, каким отчитывают нашкодившего щенка. Я поворачиваю голову. За стойкой сидит молодой клерк. Идеальная укладка, белоснежная рубашка, на лице брезгливая маска превосходства. Напротив него стоит старик. Он маленький, сгорбленный, в потертой куртке, которая явно видела лучшие времена. В руках он мнет какую-то бумажку. У него седая щетина и растерянные влажные глаза. Он похож на моего деда. Но я не понимаю, бормочет старик на ломаном языке. Акцент сильный, восточный. Мне сказали. Письмо. Он протягивает клерку смятый конверт. Клерк даже не берет его в руки. Он демонстративно откидывается на спинку кресла и громко на все отделение говорит. «Вы не понимаете? Тогда приведите того, кто понимает. Я не нанимался работать переводчиком. Следующий». Старик вздрагивает. Он пытается что-то объяснить, тычет пальцем в бумагу. «Пожалуйста, это важно. Пенсия». «Уходите», — рявкает клерк. «Вы задерживаете очередь. Здесь банк, а не богадельня. Выучите язык, потом приходите». В зале повисает тишина. Люди отводят глаза. Кто-то делает вид, что очень занят телефоном. Им неловко, но никто не вмешивается. Это не их проблема. Это проблема этих, которые понаехали. Я смотрю на спину старика. Он сутулился еще сильнее, словно удар хлыста пришелся прямо по позвоночнику. Он медленно поворачивается, чтобы уйти. В его глазах то самое унижение, которое я чувствую каждый день. То самое чувство, что ты — мусор, ошибка в системе, человек второго сорта. Внутри меня что-то щелкает. Это не звук лопнувшей струны. Это звук предохранителя, который сняли с взвода. Страх исчезает, просто испаряется. На его месте поднимается горячая, яростная волна. Это гнев. Но не тот истеричный гнев, который заставляет плакать в подушку. Это холодная ярость профессионала, который видит несправедливость. Я вспоминаю, кто я. Я — юрист. Я — человек, который защищал людей в суде. Я — дочь, которую учили уважать старость. Я не иммигрантка с плохим произношением. Я — Света. И я сейчас устрою здесь ад. Я встаю. Ноги не дрожат. Я иду к стойке, цокая каблуками. Звук моих шагов разрезает тишину, как выстрелы. «Стойте!» — говорю я старику. Громко, четко. Он останавливается, глядя на меня с испугом. Я поворачиваюсь к клерку. Он смотрит на меня с недоумением. «В чем проблема?» — спрашиваю я. Мой язык далек от идеала. Я не использую сложные вежливые обороты. Не могли бы вы быть так любезны? Я говорю рублено, грубо, но каждое слово падает, как камень. «Женщина, это вас не касается», — фыркает клерк. «Ваша очередь не подошла». «Касается», — отрезаю я. «Вы хамите клиенту. Это дискриминация». Слово «дискриминация» на всех языках звучит похоже, и оно работает как магическое заклинание. Лицо клерка меняется, спесь сбивается, появляется настороженность. «Он не говорит по-нашему. Я не могу его обслужить». «Он говорит». Я наклоняюсь над стойкой, глядя ему прямо в глаза. «Вы не хотите слушать. Вы повышаете голос. Это непрофессионально. Ваше имя?» Я не думаю о грамматике. Плевать я хотела на времена глаголов. Я забыла про артикли. Я говорю инфинитивами, я путаю окончания. Но моя интонация — это интонация прокурора. Я вижу, как он сжимается. Он вдруг понимает. Перед ним не бедная родственница.
Перед ним кто-то, кто не боится. «Я позову менеджера», — бурчит он, пытаясь сохранить лицо. «Зовите. Быстро», — приказываю я. Менеджер появляется через минуту. Полная женщина с тревожным взглядом. Она видит меня, взбешенную, в строгом костюме, и старика, который все еще сжимает письмо. «Что происходит?» — спрашивает она. Я поворачиваюсь к ней. Мой мозг работает четко. Я вылавливаю из памяти нужные слова. «Ваш сотрудник», — я указываю на парня, унизил этого человека. Он кричал. Он отказался смотреть документы. Это неприемлемо. Я требую, чтобы вы помогли этому мужчине. Сейчас же. Или я напишу жалобу в центральный офис. Я делаю ошибки. Я знаю, что делаю их. Я говорю «написать жалоба» вместо «написать жалобу». Я говорю «он был грубый» вместо более мягкого синонима. Но это не имеет значения. Моя речь — это не музыка. Это молоток. И я забиваю им гвозди правды. Менеджер бледнеет. Скандал им не нужен. «Прошу прощения, фрау». Она смотрит на меня с уважением, с испугом. «Мы все решим. Конечно. Произошло недоразумение». Она поворачивается к клерку и что-то шипит ему. Тот краснеет и опускает глаза. «Давайте ваши бумаги», — говорит менеджер старику уже мягко. «Пойдемте за мой стол». Старик смотрит на меня. В его глазах слезы. Он кивает мне, прижимая руку к сердцу. «Спасибо. Спасибо, дочка», — шепчет он на своем языке. Я не понимаю слов, но понимаю смысл. Я остаюсь стоять посреди зала. Клерк делает вид, что перебирает бумажки. Люди в очереди смотрят на меня. Но теперь в их взглядах нет жалости или пренебрежения. Там есть любопытство и опаска. Я чувствую, как адреналин начинает отступать, и колени слегка подгибаются. Но это приятная слабость. Я смотрю на свои руки. Они не дрожат. В этот момент я понимаю кое-что важное. Мой акцент — это не клеймо. Мой ломаный язык — это не признак глупости. Я — это не то, как я говорю. Я — это то, что я делаю. Я могу путать слова, но я не перепутала добро и зло. Я не забыла, что такое достоинство. Я осталась собой, даже если мой словарный запас сократился до уровня пятилетки. «Следующий, номер 504», — загорается табло. Это мой номер. Я поправляю пиджак, вздергиваю подбородок. Я подхожу к той же самой стойке, к тому же самому клерку. Он поднимает глаза. В них страх. Он боится меня. Меня, немую иммигрантку. «Гутен так», — говорю я. Мой голос звучит твердо. В нем больше нет просящих ноток. «Я хочу открыть счет. У меня мало времени. Давайте работать». Он сглатывает. «Конечно, фрау. Паспорт, пожалуйста». Он берет мои документы двумя руками, бережно, словно это не синяя папка, а королевский указ. Я сижу прямо. Я смотрю на него, а не в пол. Я больше не извиняюсь за то, что я здесь. Я говорю с ошибками. Ну и что? Пусть слушает внимательно. Это его работа. Я выхожу из банка через полчаса с договором в руках. Дождь закончился. Выглянуло солнце, отражаясь в мокрых лужах. Я делаю глубокий вдох. Воздух пахнет озоном и победой. Я достаю телефон и пишу маме. «Мам, все хорошо. Я сегодня справилась. Я молодец». И впервые за полгода я не вру. Я выхожу из банка, и дверь за мной закрывается с тяжелым, солидным щелчком. Этот звук больше не пугает меня. Наоборот, он кажется мне финальным аккордом в сложной пьесе, которую я только что сыграла. И сыграла неплохо. Дождь кончился. Город умылся и блестит. Асфальт мокрый, черный, как антрацит. В лужах отражаются куски голубого неба и верхушки зданий.
Я смотрю на них и впервые вижу не декорации к фильму ужасов про одиночество, а просто архитектуру. Красивую, немного помпезную, чужую, но живую. Я иду по улице не спеша. Раньше я бегала перебежками. От метро до работы, от работы до магазина, пряча взгляд, вжимая голову в плечи. Я была партизаном в тылу врага, а сейчас я просто прохожий. У меня в сумке лежит договор на открытие счета. У меня есть имя, есть голос и, как выяснилось, есть зубы. Я прокручиваю в голове сцену в банке. Мне не стыдно за мой ломаный язык. Мне не стыдно за ошибки. Я вдруг поняла одну простую, но ошеломляющую вещь. Моя личность не растворяется в неправильных окончаниях. Мой интеллект, мой юмор, моя доброта и моя злость, они никуда не делись. Они просто временно упакованы в некрасивую обертку из скудного словарного запаса. Но суть-то та же. Я — это я. Даже если я говорю «твоя пошла» вместо «вы пошли». Я останавливаюсь у цветочного магазина. Я проходила мимо него сотни раз, стараясь не смотреть на витрину. Цветы — это роскошь. Цветы — это для тех, кто здесь надолго. Для тех, у кого есть вазы, красивые скатерти и гости по выходным. Иммигранты не покупают фикусы. Иммигранты копят деньги и сидят на чемоданах. Но сегодня я захожу внутрь. В нос ударяет густой влажный запах земли и зелени. Пахнет оранжереей, жизнью, весной. Продавщица, молодая девушка с пирсингом в носу, поднимает голову от букета, который она собирает. «Халло», — говорит она. Просто. Без того оценивающего взгляда, который я привыкла видеть. «Привет», — отвечаю я. Я не репетирую фразу. Я не судорожно ищу в переводчике слово «горшок». Я просто иду вдоль рядов. Розы слишком пафосно. Орхидеи слишком капризно. Кактусы слишком колючие. Мне и так хватает колючек в жизни. Мой взгляд падает на горшок с ярко-зелеными мясистыми листьями. Спатифилум. Женское счастье, как называла его мама. Он выглядит крепким, упрямым. Он стоит в обычном коричневом горшке, но один белый цветок уже пробивается сквозь листву, словно белый флаг. Но не флаг капитуляции, а флаг перемирия. Я беру горшок в руки. Он тяжелый, приятная тяжесть. Я подхожу к кассе. «Этот, пожалуйста», — говорю я. «Отличный выбор», — улыбается девушка. «Он неприхотливый. Главное, не забывайте поливать». Я понимаю ее. Я понимаю каждое слово, потому что я расслабилась. Мой мозг перестал работать как перегруженный компьютер и просто начал слушать. «Я знаю», — киваю я. «Я буду заботиться». Я плачу картой, своей картой. Выхожу на улицу, прижимая горшок к груди. Теперь у меня в руках не папка с документами, а живое существо. Мой первый друг в этом городе, который не требует от меня знания спряжения глаголов. Путь домой кажется короче. Я захожу в подъезд, поднимаюсь на свой этаж. Ключ в замке. Щелчок. Я вхожу в квартиру. Она все та же. Белые стены, дешевая мебель, пустота. Но что-то изменилось. Изменился зритель. Я разуваюсь, прохожу в комнату и ставлю цветок на широкий подоконник. Зеленое пятно на белом фоне. Оно кричит. Оно заявляет о правах. Оно говорит: здесь кто-то живет. Не существует, не ждет депортации, не пересиживает время, а живет. Я сажусь на диван и смотрю на этот цветок. Потом стою и иду на кухню. Достаю ту самую ветчину с перцем, которую я купила по ошибке. Делаю бутерброд. Наливаю чай в кружку, сажусь за стол. Откусываю бутерброд. Остро, но вкусно. Вдруг я понимаю. Я перестала сравнивать. Полгода я жила в режиме «там было лучше». Там хлеб был вкуснее,
Там трава была зеленее, там я была умнее. Я жила прошлым, которого уже нет, и боялась будущего, которое еще не наступило. Я застряла в стерильном настоящем, не давая себе пустить корни. Потому что пустить корни значит признать, что я здесь, что это моя реальность. Я смотрю в окно. Солнце садится, окрашивая небо в розовый и фиолетовый. В доме напротив зажигаются окна. Я вижу силуэты людей. Кто-то готовит ужин, кто-то смотрит телевизор. Я — одна из этих окон. Я — одна из этих жизней. «Я дома», — говорю я вслух. Тишина квартиры поглощает эти слова, но они не исчезают. Они повисают в воздухе, смешиваясь с запахом чая и сырой земли из цветочного горшка. Это странное слово — «дом». Раньше для меня это была точка на карте, прописка в паспорте, стены, которые помнили мое детство. Теперь я понимаю, дом — это не география. Дом — это не стены. Дом — это работа, которую ты проделываешь внутри себя. Это решение разрешить себе быть счастливой там, где ты есть. Даже если ты здесь чужая, даже если ты путаешь слова, даже если твои дипломы лежат в ящике стола. Я — это не мой статус иммигрант. Я — это не мой акцент. Я — это Света. И я умею выживать. Я умею адаптироваться. Я умею находить красоту даже в этой стерильной коробке. Я, как этот цветок на подоконнике. Мои корни сейчас упираются в асфальт, в бетон, в чужую жесткую почву. Но корни сильные. Они найдут воду. Они пробьют этот бетон. Я беру телефон, открываю чат с друзьями. «Девчонки», — пишу я сегодня поставила на место хама в банке, а еще купила цветок. И знаете что? Тут очень красивые закаты. Приезжайте в гости, когда сможете. Я покажу вам город. Мой город». Я нажимаю «Отправить». Потом встаю, открываю окно настежь. В комнату врывается вечерний шум. Гудки машин, смех подростков, звон трамвая, обрывки чужой речи. Я закрываю глаза и вдыхаю этот воздух. Он прохладный, пахнет бензином, кофе и весной. Это не воздух моего детства. Это воздух моей взрослой, сложной, новой жизни. Я делаю глубокий вдох, наполняя легкие до отказа, и выдыхаю страх. Этот город все еще говорит на чужом языке. Но теперь я знаю. Однажды мы договоримся. Я больше не немая. У меня есть первое слово. И это слово — «я».